Уведомление уведомления об увольнении нашего партнера, который находится на больничном. нам уже, судя по тому, что пришло письмо Ну, с их мы это не воспринимаем, понятно, но он уже принимает решение об увольнении тех людей, которых нет. Если кто-то из вас вдруг случайно окажется на больничном и тоже не придет на работе, знайте, вы тоже на следующий день получите уведомление об увольнении для наших требований, требований мы продолжаем идти в собрание. Что будет на собрании, мы узнаем не подчиняться тому, как у них собрали. Клазенкохей, честь не сборы. честь не сборы. Которые, несмотря на тяжелую обстановку, сейчас ложившиеся в палате продолжают работать в невыносимых условиях, когда власть, власть подчинит безобразие. Пожалуйста, докажите нам, что больше не будет никаких коррупционных схем, какая произошла в прошлом понедельник, когда ваш замгубернатор вмешался в наши дела. И, пожалуйста, ответьте нам, как вы наказали этого человека за то, что он в наши дела и нарушил весь процесс нашей работы. Мы надеемся то, что вы примете мудрое, правильное решение. В понедельник вы поддержите наше собрание, по на котором будет избран легитимный руководитель торгово-промышленной палаты. Регистрируем. Зарегистрируем официально в канцелярии. Скажите, пожалуйста, может ли кто-то выйти к людям и поговорить? В прямом эфире заседание коллеги. Хорошо, после заседания коллеги. Продесс продолжается и будет продолжаться до тех пор, пока не, будет, не будут проведены 14 сентября честные выборы. Мы просим посодействовать этому и провести 14 сентября выборы. А честные выборы.